говорил к ней не подходить? Отстань от нас! Отойди. Арин, отойди. Я буду драться. Рома, это того не стоит. Ты того стоишь. Руки поднимай. Большие города. Хватит! Я никогда не буду с тобой. Ты животное. Арин. Отвали от нас, урод. Дайте мне белые крылья, я утопаю в омуте. Это того не стоит. Найдешь себе другую девчонку. Не найду. Она такая одна. Кому-нибудь до этого дела, если меня не станет. А ты о матери подумай, как она переживет это.